네, 시작하면 될까요? 네. 네, 안녕하세요. 샤론 로즈 마스터 전현영입니다. 만나서 반갑습니다. Здравствуйте, я мастер Шаронской розы Чон Хёнёк. Рада вас видеть. 네, 오늘부터는 초기 사업자 또는 애터미에 이제 점점 관심을 가지려고 시작하는 그런 소비자를 위한 강의를 시작을 할 거예요. Сегодня я проведу лекцию для людей, которые заинтересовались бизнесом Atomi и являются новичками в этом. 그래서 여기에는 내가 무조건 사업을 열심히 지금 시작 당장 하겠습니다 하시는 분들뿐만 아니라 애터미가 돈을 벌기도 한다던데 그런 거에서 좀 더 알고 싶으신 궁금한 분들은 다 들어오셔도 됩니다. И на это обучение могут записываться люди не только, которые приняли решение вести бизнес Atomi, но и также те, которые заинтересовались. Просто услышали, что в Atomi есть заработок, заработок возможен и хотят узнать, как это сделать. 제가 오늘 여기 들어온 분들을 뵈니까 이미 애터미 사업에 대해서 어느 정도 좀 알고 이해를 하고 계신 분들이 많이 들어오신 것 같아요. Сейчас я вижу присутствующих и большинство тех, которые уже знакомы с бизнесом Atomi. 그래서 우리 리더들이 먼저 한번 이런 강의가 '아 이런 내용이구나.' 하고 '내가 누굴 또 초대해야 되겠다.'라는 생각을 하면서 들어보시면 좋을 것 같아요. И также, если вы уже ведете ваш бизнес Atomi, то есть лидеры, вы можете послушать и понять, кого же я могу пригласить и для кого эта информация будет полезна. 오늘은 첫 번째 시간이라 애터미 쇼핑몰이 뭔지 어떤 형태의 쇼핑몰들이 있는지 먼저 소개를 해 드릴 거고요. Сегодня, так как у нас первая лекция, я расскажу вам о том, что такое магазин Atomi и какие есть виды. 그리고 애터미에는 어떤 제품들을 판매하고 있는 건지 알려 드릴 거예요. И также расскажу, какая продукция продается в Atomi. 그리고 이 유통의 변화가 예전과 지금은 어떻게 다른지도 소개를 해 드리겠습니다. Также расскажу, как менялся вид дистрибьюции по отношению с более прошлым периодом и современным. 네, 화면 공유를 하면서 보여 드릴게요. Поделюсь с вами экраном. 우선 이 화면에 보이는 앱이 애터미 샵이라는 앱이에요. 지금 키르기스스탄에서 보이는 앱하고는 조금 다르게 생겼을 수도 있어요. Сейчас вы видите на экране приложение. Это приложение называется Atomi Shop, Atomi магазин, но приложение в Кыргызстане немного отличается от этого. 원래는 한국에서 쓰는 애터미 전 세계 모든 애터미 샵 앱이 키르기스스탄에서 지금 쓰는 것과 동 똑같이 생겼었고 언어와 제품군만 조금 달랐었어요. Изначально то есть по всему миру, во всех странах, где открыт официально филиал Atomi, было одно приложение, которое вы сейчас используете в Кыргызстане. 근데 이게 2년 전쯤에 한국의 삼성이라는 회사와 손을 잡고 앱을 개발을 시킨 거예요. 이제 전 세계 사람들이 많이 가입이 되고 사용량이 많아지고 하다 보니까 앱을 업그레이드 시킨 거예요. Но 2 года назад совместно с Samsung Atomi решила улучшить свое приложение, так как увеличивалось количество подписчиков, потребителей, которые используют приложение, которые делают покупки, поэтому приложение решили улучшить. 이 앱에서는 지금 키르기스스탄에서도 나라를 한국으로 변경을 하면은 이 앱이 어떻게 생겼는지 다 보실 수 있는데요. 올해 안에 애터미 모든 법인이 이 앱 디자인으로 바뀔 예정입니다. Если вы в приложении через Кыргызстан смените страну на Южную Корею, то вы сможете увидеть это новое приложение, которым пользуются в Корее на данный момент. Но также до конца этого года все остальные филиалы также планируют поменять приложение на обновленные. 애터미는 이렇게 앱에서 쇼핑을 할 수 있는 온라인 쇼핑몰인데요.
Atomi– это онлайн-магазин, в котором мы можем покупать через приложение онлайн. 현재 101개국에 회원가입이 가능하고 56개국엔 배송이 가능해요. Сейчас, на данный момент, в 101 стране возможна регистрация, и в 51 стране возможна доставка продукции. 그 배송이 가능한 на라들은 법인이 있는 거기 때문에 애터미에서 포인트를 쌓고 애터미로 돈을 버는 것도 가능합니다. И так как во всех этих странах, в 51 стране, где возможна доставка, это означает, что там есть филиал. То есть возможно накопление баллов за покупку и также заработок. 애터미는 우리가 아침에 눈을 떠서 잠들 때까지 자면서도 사용하는 그런 생활 필수품들을 판매하는 쇼핑몰이에요. Atomi– это магазин, который предоставляет продукцию ежедневного пользования, ту, которая нам нужна каждый день, с момента того, как мы просыпаемся, до момента того, как мы заснем. 그런데 아무 제품이나 그냥 갖다 파는 게 아니라 애터미에는 제품 컨셉이 있어요. Но компания не продает просто любую продукцию. У продукции есть своя концепция. 애터미는 절대 품질 절대 가격이라는 컨셉을 가지고 있습니다. Atomi имеет свою концепцию абсолютная цена, абсолютное качество. 그래서 제품을 보시면은 쇼핑몰에서 제품을 한번 구경을 해 보시면은 제품이 정말 좋은데 다른 회사의 제품들과 비교했을 때 가격이 더 저렴한 걸 확인하실 수 있어요. Если вы посмотрите магазин Atomi, то вы сможете увидеть, что очень хорошее качество, но при этом, по сравнению с этим качеством, очень доступная цена. 어떤 분들은 그냥 애터미 쇼핑몰에 있는 제품 가격만 보고 애터미는 제품이 싸지 않은데요? 비싼 제품만 파는데요?" 이렇게 생각을 하시는 분들도 계세요. Есть также люди, которые, увидев стоимость продукции, думают, что нет, это не дешевая продукция. 단순히 제품을 써 보지도 않고 제품의 성분이 어떤지 용량이 어떤지 보지도 않고 가격만 본다면은 그렇게 느끼실 수도 있지만 어 자세히 비교해 보셔야 됩니다. Но если не смотреть на качество, на объем, то можно, конечно, так и подумать. Но здесь нужно смотреть немножечко более подробно. 네. 어 한국에서도 그렇지만 키르기스스탄에서도 마찬가지로 시장보다는 백화점에서 훨씬 더 좋은 상품을 팔잖아요. И в Корее, и также в Кыргызстане, а, чем в больших торговых центрах продукты на рынках, они намного дешевле. 그렇기 때문에 백화점에서 파는 상품의 가격이 뭐 예를 들어서 내가 똑같은 수건을 산다고 하더라도 시장에서 그냥 판매되고 있는 수건과 백화점에서 고급 브랜드 매장에 가서 사는 수건과 가격 차이가 있죠. Например, если я хочу купить полотенце, если я куплю полотенце на рынке и если куплю полотенце в каком-то бренде в торговом центре, то, конечно, они будут отличаться по стоимости. 품질의 차이도 당연히 있습니다. И, конечно же, у них есть разница в качестве. 이 세상에 좋은 품질의 제품이 가격이 비싸다는 건 당연한 일이에요. То есть во всем мире это абсолютно нормально, если продукт более хорошего качества, более дороже. 그런데 애터미의 제품 컨셉은 백화점 퀄리티의 제품을 시장 가격에 팔겠다는 거예요. Но концепция Atomi– это продавать продукцию качества как продукты в торговом центре по стоимости на рынке. 그래서 나는 제품 퀄리티가 중요하지 않고 난 무조건 그냥 싼 거 쓰기만 하면 돼. 이 닦기만 하면 돼. 몸 씻기만 하면 돼. 이렇게 하시는 분들은 사실 애터미 제품의 그 이 컨셉을 별로 마음에 들어하지 않을 수도 있어요. Если человеку
Ему не важно качество, а просто низкая цена. Просто достаточно, чтобы чистились зубы, достаточно, чтобы мыло тело, то тогда, конечно, ему не понравится, не поймет эту концепцию абсолютная цена, абсолютное качество. 그런데 그런 분들 또한 애터미 제품을 써보시면 모두 다 반할 수밖에 없습니다. Но даже если или эти люди попробуют продукцию Atomi, то в нее невозможно не влюбиться. 왜냐면 우리 모두는 여기 계신 분들도 생필품을 한 번도 안 써보신 분 없으실 거예요. 예를 들면 치약, 칫솔, 샴푸, 바디워시 안 써보신 분 없죠. Почему? Потому что даже из присутствующих здесь людей нет таких людей, которые бы не использовали бы продукты ежедневного пользования. Например, зубная паста, зубные щетки, шампунь. 심지어 매일 쓰고 있죠. И даже мы используем это каждый день. 그렇기 때문에 우리는 내가 매일 쓰던 제품이기 때문에 좋은 걸 쓰면은 이게 좋다, 안 좋다 확실하게 바로 느낄 수 있어요. И так как этот продукт мы используем каждый день, мы можем сравнивать, и мы можем понимать, хороший он или нет. 심지어 같은 용량을 애터미에서는 내가 쓰던 것보다 가격이 좀 더 높다고 하더라도 사서 썼을 때 이 애터미 제품으로 쓰면은 훨씬 더 오랜 기간 쓸 수 있기 때문에 실질적으로 따져보면 가성비가 훨씬 더 애터미가 좋은 거예요. И даже если, например, какой-то продукт по объему он больше, чем продукт Atomi, но при этом продукт Atomi используется намного дольше, поэтому и соотношение цена, качество и время использования тоже Atomi намного выигрывает. 저희 스폰서님께서는 애터미 제품과 일반 평범한 제품을 에스프레소와 커피의 비교를 많이 해주시는데요. А, 아메리카노와 에스프레소로. Наш спонсор часто приводит такой пример. Он сравнивает продукты Atomi и других брендов с кофе, эспрессо и американо. 예를 들어서 그냥 일반 내가 원래 쓰고 있던 샴푸와 애터미 샴푸를 비교를 했을 때 애터미 샴푸가 가격이 조금 더 높게 느껴지실 수는 있어요. 가격만 비교를 했을 때는. 그런데 사용을 하다 보면은 내가 원래 쓰던 샴푸는 한 두 번, 세 번 펌핑을 해야지만 내 머리카락을 충분히 깨끗하게 감을 수 있을 정도로 거품이 났는데 애터미 샴푸는 반만 펌핑을 해도 거품이 훨씬 많이 나고 다 씻을 수 있으니까 결국 따져보면은 애터미 제품이 가격도 훨씬 저렴하면서 제품의 질도 훨씬 높게 되는 거죠. Например, шампунь. Если использовать обычный шампунь, нам обычно нужно 2-3 раза его выдавить, чтобы образовалась хорошая пена. Но шампунь Atomi достаточно даже половину выдавливания, и при этом очень хорошая обильная пена появляется. И таким образом, несмотря на то, что вначале нам казалось, что шампунь Atomi дороже, но если так сравнить, то оказывается шампунь Atomi выходит намного дешевле и по качеству оказывается намного лучше. 에스프레소와 아메리카노의 차이가요. 에스프레소에 물을 넣은 게 아메리카노예요. 에스프레소가 훨씬 더 농도가 진한 거죠. 애터미는 에스프레소 같은 제품을 판매하는 거예요. 정말 농도가 진하고 농축되어 있는 그런 고급 품질의 제품을 판매하는 거죠. В чем разница между эспрессо и американо? Если в эспрессо добавить воду, то получается кофе американо. То есть продукция Atomi, она является эспрессо, а, тем продуктом, у которого больше плотность, то есть она больше концентрированная. 그래서 애터미는 절대 품질, 절대 가격의 컨셉을 가지고 대중 명품 전략을 펼치고 있어요. Именно поэтому таким образом проявляется концепция абсолютная цена, абсолютное качество Atomi и также придерживается стратегии мастиш. 대중 명품 전략이라는 거는 원래 평범한 사람들이 명품을 사기에는 너무 비싸서 못 쓰잖아요.
Что такое стратегия мастиш? Обычно что-то брендовое для людей дорого, то есть обычные люди не могут это использовать. 그런데 이 명품 같은 애터미 제품을 대중들도 쓸 수 있는 가격에 만들어 놓는 전략이에요. Но что это за стратегия? Стратегия, которая позволяет продукт люксового качества, премиум качества продавать в массы, то есть чтобы их могли использовать и обычные люди. 그래서 애터미 제품을 써보신 분들은 어, 반할 수밖에 없고 계속해서 재구매가 자연스럽게 일어나고 실제로 애터미 제품 화장품을 사용하신 분들은 다른 화장품 쓰시는 분들에 비해서 피부가 훨씬 좋고 점점 젊어지는 거를 눈으로도 확인할 수가 있는 거죠. И именно благодаря этому каждый человек просто влюбляется в продукцию и использует ее на постоянной основе. И даже а, сравнить с косметикой. Если люди, которые используют косметику Atomy, и люди, которые используют косметику других брендов, то те, которые используют Atomy, у них намного лучше и ухоженнее кожа. 네. 그리고 애터미에는 아무 제품이나 막 쇼핑몰에 실어 놓는 게 아니에요. И также Atomy не просто выкладывает любую продукцию у себя на онлайн-площадке. 예를 들어서 우리가 마트에 가거나 온라인 쇼핑몰에서 봐도 똑같은 샴푸 종류인데 샴푸가 굉장히 여러 개가 있어요. 그리고 치약도 굉장히 여러 종류가 있어요. 그러면 소비자 입장에서는 도대체 뭘 사야 되지? 헷갈리잖아요. Например, в обычном магазине или в любом другом онлайн-магазине часто бывает, что какой-то продукт представлен в разных видах. То есть они кажутся нам абсолютно одинаковыми, и встает вопрос, что же нужно использовать. 그런데 애터미는 그런 소비자들의 고민을 덜어드리기 위해 애터미에서 직접 정말 좋고 싼 제품을 고르고 골라서 그 제품들만 실어 놓은 거예요. 그러니까 소비자들은 아무 고민할 거 없이 애터미 제품 중에서는 내가 필요한 것만 딱딱 골라서 고민 없이 살 수 있도록 만들어진 거죠. Но Atomy избавили нас от этих раздумий. То есть они выбрали самый лучший продукт среди наилучшего и позволили нам не выбирать, а сразу использовать самое лучшее, то, что нам нужно. 그래서 애터미 쇼핑몰은 기억하셔야 될 거는 절대 품질 절대 가격의 컨셉을 가졌고 대중 명품 전략을 펼치고 있다. 그리고 소비자의 고민을 덜어주기 위해 소비자 큐레이팅 역할도 하고 있다를 기억하시면 됩니다. И что же нужно запомнить об онлайн-магазине Atomy, о компании Atomy продукте? О том, что это концепция, абсолютная цена, абсолютное качество, также стратегия мастиш, и также для того, чтобы избавить потребителя от этого выбора, предоставила все самое лучшее. 그리고 이런 컨셉과 이런 전략이 들어있는 이 애터미 쇼핑몰은 현재 56개국에 배송이 가능하고 101개국의 회원이 가입 가능합니다. И такой онлайн-магазин, который предоставляет такую стратегию и такую концепцию, сейчас а, доставка доступна в 56 странах, а регистрация в 101 стране. 그리고 다음은 애터미에는 애터미샵뿐만 아니라 아자몰이라는 것도 있는데요. И также следующее, существует не только онлайн-магазин Atomy, но и также магазин Азамол. 애터미샵에는 애터미 브랜드의 제품만 팔아요. 그 제품은 애터미에서만 판매하는 거예요. В магазине Atomy представлена продукция только от Atomy, которая продается только под этим брендом, этим именем. 그런데 이 아자몰에는 애터미 브랜드가 아니라 온라인 쇼핑몰 플랫폼 역할만 하면서 다른 브랜드의 제품들이 입점되어서 애터미 회원들에게 판매가 되는 쇼핑몰이에요. Но Азамол является онлайн-площадкой, которая позволяет войти разным брендам и продает этот продукт, предоставляет этот продукт для участников Atomy.
이 아자몰이라는 건 애터미 회원만 사용 가능한 폐쇄몰이고요. 애터미 회원들만 가격도 확인하실 수 있어요. В Азамол могут покупать только участники Атоми и смотреть стоимость, цену тоже могут только участники Атоми. 네. 온라인 쇼핑몰 중에 최저가로 판매를 하는 데다가 애터미 회원들이 좋아하는 포인트, PV까지 적립을 해줍니다. Из всех онлайн-платформ на платформе Азамол самые низкие цены и также, что любят все участники Атоми, это, конечно, баллы, поинты. 심지어 그냥 제품만, 물건만 파는 게 아니라 서비스 상품까지 판매를 하고 있어요. И на Азамол представлены не только продукция, но и также разные сервисные продукты. 보험도 판매를 하고 있고요. 핸드폰, 인터넷 설치도 판매를 하고 있고, 자동차 렌트도 할 수가 있고, 보안 경비 시스템, 뭐 꽃 배달, 별의 걸 다 판매하고 있습니다. Представлены абсолютно разные сервисные продукты, такие как страхование, аренда машин, так, продажа телефонов и так далее, продажа, доставка цветов. 이 아자몰 서비스는 아직 진행되고 있는 국가가 애터미 샵에 비해서는 적기는 한데요. 아마 곧 애터미가 오픈되어 있는 모든 법인에 적용될 겁니다. Конечно, пока еще мало стран, в которых Азамол действует, особенно по сравнению с онлайн-магазином Atomi, но, скорее всего, в скором времени, да, в дальнейшем Азамол также появится во всех филиалах Atomi. 현재 키르기스스탄에서는 아직 아자몰 사용이 불가능한데요. 주변 국가인 카자흐스탄, 우즈베키스탄에서는 아자몰 중에 글로벌 아자몰인 G아자몰은 사용이 가능합니다. В Кыргызстане пока Азамол нет, но в ближайших странах, как Казахстан и Узбекистан, открыт Азамол, называется он Global Азамол G-Аза. 한국에서의 제품을 해외로 보내는 거기 때문에 뭐 관세 문제나 물류 배송 문제나 뭔가 그 뭐 식품도 아무거나 이렇게 이 나라 간에 왔다 갔다 할 수 없는 그런 문제들이 있어서 한국 아자몰에 있는 게 모두 지하자에 있는 건 아니지만 일부 품목들이 가능해서 혹시 카자흐스탄, 우즈베키스탄 그 외에 지하자가 이용 가능한 나라에 아는 분이 계시다면은 지하자에서 한번 어 한국 제품을 구매해 보라고 하시는 것도 추천드립니다. Так как есть, конечно, учитывается и налоги страны, доставка, логистика, и также список разрешенных продуктов в этой стране, то, конечно, на Global Aza представлены далеко не все продукты, которые есть в Азамол в Корее, но при этом все равно продукция есть. И также, если у вас есть знакомые в Казахстане, в Узбекистане, тоже можно им порекомендовать показать этот магазин, чтобы они покупали продукты с Кореи. 애터미는 네트워크 마케팅 회사이지만 네트워크 마케팅 회사하고 경쟁하려고 만들어진 회사가 아니라 일반 유통과 경쟁하려고 만들어진 회사예요. Несмотря на то, что компания Atomi является компанией сетевого маркетинга, но она создавалась не для того, чтобы конкурировать с другими такими же компаниями сетевого маркетинга, а создавалась для того, чтобы конкурировать с обычной дистрибьюцией, с 애터미를 обычными 만드신 магазинами. 애터미를 만드신 박한길 회장님은 "이 세상에 PV 없는 제품은 없게 만들겠다."라는 목표를 말씀하기도 하셨어요. И также председатель компании Atomi Пак Хангиль, он также и сказал, что я сделаю этот мир, в котором не будет ничего того, к чему бы не были прикреплены бы баллы. 나중에는 우리가 미용실에 가서 머리카락을 자르는데도 PV가 적립되고 병원에 가서 건강검진을 받는데도 PV가 적립되는 그런 날이 올 겁니다. И придет такое время, когда просто сходить в парикмахерскую на стрижку, и за это мы будем получать баллы, либо в больнице, проходя чек-ап, тоже будем за это получать баллы. 네. 그리고 또 다음은 엣지몰이라는 게 있어요.
Также следующее есть приложение Gmall. 이건 뭐냐면요. 애터미가 아무래도 한국 회사다 보니까 한국에서 살 수 있는 제품이 가장 많아요. 여러 가지가 있고 신제품이 가장 먼저 출시가 돼요. И, конечно, так как компания Atomy является корейской, поэтому в Корее больше всего продуктов и первее всего выходят новинки. 네. 그런데 해외에 계신 소비자분들도 한국에 있는 제품 구매하고 싶잖아요. 그런데 우리가 물류로 보내려고 하면은 뭐 몇 킬로 이상 해야 되고 배송비도 많이 들어서 부담스럽고 한데 해외에 계신 소비자를 위해 한국 쇼핑몰을 이용할 수 있게 해외 직구가 가능한 엣지몰이 만들어진 거예요. Но участники, партнеры, которые находятся в других странах, они же тоже хотят использовать корейскую продукцию. Но если отправлять самим через логистические компании, то это нужно собирать заказ от определенного количества килограмм. Также это выходит и по стоимости дорого. Поэтому компания создала такое приложение, которое позволит заказывать иностранным участникам из Кореи. 이것도 모든 나라에서 아직 가능한 건 아니에요. 왜냐면 이 나라 간의 물류 거래 계약 문제도 있고 그 나라에서는 판매가 되면 안 되는 뭐 식품이나 건강기능식품도 있고 해서 까다로운 문제들이 있는데 지금 꽤 많은 나라들의 이 서비스가 가능합니다. Сейчас тоже не во всех странах пока открыто это приложение, так как с каждой страной нужно решать вот, логистику, доставку. В каждой стране есть свои запрещенные какие-то продукты, но при этом во многих странах это приложение уже действует. 네. 그래서 지금 엣지몰이 이용한 가능한 나라에 계신 지인들이나 그런 분들이 계시다면은 그분들 중에 한국에 있는 제품 아직 그 나라 법인에 출시되지 않은 그런 제품 구매하고 싶으신 분들은 이 엣지몰을 통해서 구매해 보시는 것도 안내해 드리면 좋을 것 같아요. И если у вас есть потребители в этих странах, где открыт Edgy Mall, и они хотят попробовать продукцию, которой у них нет в филиале, продукцию с Кореи, то можно порекомендовать это приложение. 네. 이렇게 지금 애터미의 쇼핑몰 종류 세 가지를 안내해 드렸어요. 첫 번째 우리가 가장 많이 쓰는 애터미 브랜드를 파는 애터미 샵, 그리고 아자몰, 그리고 엣지몰 이렇게 세 가지가 있습니다. Сейчас я рассказала вам о трех приложениях Atomy. Это Atomy Shop, а, основное приложение, где продается продукция Atomy, Azamol, где представлены бренды, товары других брендов, которые являются онлайн-платформой, и также Edgymall. 다음으로는 제가 유통의 변화를 말씀드리면서 애터미는 왜 좋은 제품을 싸게 팔 수 있는지에 대해 알려드릴게요. И также далее я расскажу о видах дистрибьюции и почему компания Atomy а, может продавать продукцию такой доступной. 우리가 예전에는 유통이 어 공장에서 뭔가 생산자가 물건을 생산을 하면은 총판 그리고 도매, 소매 이 여러 가지 그 유통 지점들을 거치면서 결국 소비자에게 중간중간 유통 마진이 붙어서 만들어질 때는 300 원이었는데 소비자는 1,000 원에 사게 되는 그런 개념의 유통만 있었어요. Если брать вид дистрибьюции, который использовали раньше, то продукт, он производился на заводе и проходил через этапы исключительной продажи, то есть монопольной продажи, далее переходил в оптовые точки и дальше ам, ой, так, э, в розничные продажи. И если производился продукт, в итоге выходил 300 вон, например, то, проходя все эти этапы, выходила стоимость в 1000 вон. 예를 들어서 키르기스스탄의 꿀이 유명하잖아요. 키르기스스탄에서 누가 꿀을 따 가지고 판매를 해요, 옆 나라에. 근데 그 옆 나라에서 팔 때는 내가 꿀을 딸 때 내 인건비나 뭐 이런 게 300 원이 300 솜이 들었어요. 근데 그 꿀을 팔 때는 내가 마진을 남겨서 팔잖아요. 뭐 500 솜에 팔았어요. 그러면 그 사람은 또
다른 친구한테 팔 때는 또 마진을 붙여서 600솜, 그게 또 마진이 붙어서 700솜에 팔고 결국 한국에 있는 제가 살 때는 뭐 물류비도 붙고 이것저것 관세도 붙고 해서 1000솜에 사게 되는 거죠. Например, вот в Кыргызстане очень популярен, очень известен мед. И если, например, кто-то вот собирает этот мед и продает в какую-то ближайшую страну, продает, например, за 300 сом, но продав ему какой-то другой точке, ему нужно оставить для себя прибыль. Он продает это за, там, за 500 сом. И другой человек, перепродавая, также оставит для себя прибыль и уже продаст за 700 сом. И уже до меня в Корее этот мед дойдет за 1000 сум, ведь также к нему добавятся и налоги, доставка и прибыль этих людей. 그러다가 이제 대형 마트 같은 개념이 생겼어요. И тогда появляются большие магазины. 예를 들면 예전에는 우리가 과일을 사기 위해서는 과일 파는 사람한테 가고 생선을 사려면 생선 파는 사람한테 가고 내가 그 파는 곳을 찾아서 다녔어야 했는데 대형 마트가 90년대에 들어서면서 대형 마트가 생겼고 소비자들은 그 한 곳에만 가면은 거기서 과일도 사고 야채도 사고 생선도 사고 한 번에 그런 걸 다 할 수 있게 되었어요. Например, если раньше для того, чтобы нам купить, например, фрукты, мы ходили вот именно в лавку, где продаются только фрукты. Если нам нужно было купить рыбу, то мы идем именно туда, где продается рыба. Но в 90-х появляются универмаги, большие магазины, где можно купить все это сразу. 그리고 또 2000년대가 되어서는 우리가 집에서 TV로 보면서 TV에서 광고하는 것들을 바로 전화로 주문해서 할 수 있는 홈쇼핑, 그리고 인터넷이 생기면서 온라인으로 주문을 할 수 있는 온라인 쇼핑몰 이런 것들이 생기면서 중간 마진들이 조금씩 줄기 시작했어요. Дальше, в 2000-х годах, начинают появляться магазины на диване, и также появляются с появлением интернета, интернет-онлайн-магазины. То есть мы уже можем не выходить из дома, сидя на диване, по телевизору, заказывать продукт, и таким образом вот эта вот прибыль начинает немножечко, то есть ее начинают немного убирать. 그래서 예전과 똑같이 300원 만드는데 300원이 드는 제품이라고는 하지만 중간에 마진이 줄어들고 한 곳에서 모든 걸 해결할 수 있게 되면서 소비자는 더 저렴한 가격에 편하게 제품을 쓸 수 있게 된 거예요. То есть стоимость, себестоимость продукта, даже если она не отличается, но так как уменьшаются затраты и расходы, то есть уже это все появилось либо в одном месте, либо это все уже онлайн, то стоимость за счет этого начинает снижаться. 애터미도 이런 비슷한 형태의 유통이긴 하지만 가장 크게 다른 점은요. 우리가 이전까지는 내가 그냥 제품 살 때 돈을 쓰는 거에서 그쳤다면은 애터미는 내가 돈을 쓰면서 이게 또 소득이 될 수 있는 그런 쇼핑몰이라는 장점이 있는 거예요. И Atomi также следует похожему виду дистрибуции, но на этом не останавливается. То есть мы не останавливаемся только на том, чтобы нам сэкономить наши деньги, но дальше мы переходим еще дальше, чтобы мы могли на этом зарабатывать. 애터미는 2009년에 오픈을 했는데요. Atomi образовалась в 2009 году. 내가 애터미 쇼핑몰에서 제품을 쓰는 소비자이면서 동시에 내가 애터미를 다른 소비자에게 연결을 하는 사장님의 역할을 동시에 하게 되는 거예요. И я одновременно с регистрацией в Atomi становлюсь потребителем, который пользуется продукцией Atomi. Также я становлюсь владельцем, который рассказывает другим людям об Atomi. 요즘 플랫폼 비즈니스라는 얘기 많이 하잖아요. Сейчас очень много говорят о платформенном бизнесе. 플랫폼이라는 거는 원래 기차 정거장을 뜻해요. Что такое платформа? Это вот платформа, где поезда ходят. 정거장은 기차와 사람을 연결시켜주는 공간이죠. Платформа, она соединяет человека и поезд.
그런데 기차 타려고 사람들이 그 플랫폼에 계속해서 모이니까 그 플랫폼에는 음료수 자판기도 생기고 뭐 잡지를 파는 사람도 생기고 음식을 파는 사람들도 생겨나기 시작했어요. И так как платформа является таким местом, которое соединяет человека, то есть через эту платформу человек проходит на поезд, поэтому на этих платформах начали продавать напитки, газету, еду. 그래서 그 플랫폼에서는 정보나 물건과 돈이 왔다 갔다 하는 그런 공간이 된 거예요. То есть и платформа стала таким местом, в которой началась передаваться информация, финансы и другое. 플랫폼 자체가 뭘 한 거는 없죠. 그냥 뭔가 서비스가 필요했던 사람과 그 사람들에게 필요한 서비스를 제공하려는 사람들이 모여서 그 플랫폼이 활성화된 거예요. Платформа, она сама ничего не сделала. Она просто собрала людей, которым нужен был сервис, какая-то услуга, и людей, которых эту услугу предоставляли. 예를 들면 우리 요즘에 유튜브로 영상 많이 보잖아요. 유튜브도 마찬가지예요. Например, сейчас очень многие люди смотрят YouTube, и YouTube то же самое. 구글은 유튜브라는 플랫폼을 만들어 놨고 거기에 사람들이 영상을 만들어서 사람들에게 보여주고 싶은 사람들은 콘텐츠를 만들어서 올리고 재밌는 영상을 보고 싶어 하는 분들은 또 유튜브에 들어가서 그런 영상을 시청을 하고 그 플랫폼 공간에서 수요와 공급이 왔다 갔다 하고 있는 거죠. Google создал такую платформу, как YouTube, и люди, которые хотят создавать свой контент и показывать его людям, выкладывают туда свои видео. И при этом люди, которые хотят увидеть эти видео, они заходят на YouTube, чтобы их посмотреть. То есть YouTube является такой платформой, где вот идет спрос и предложение. 네. 애터미도 마찬가지로 플랫폼 비즈니스입니다. И Atomi также является платформенным бизнесом. 애터미도 애터미가 제조를 하는 그 애터미 오롯이라는 공장에서 만드는 식품도 있기는 하지만 애터미에서 만드는 화장품, 치약, 뭐 칫솔 이런 것들은 전문적으로 그런 걸 제조하는 기업이 따로 있어요. 애터미 자체에서 만드는 게 아니에요. Atomi есть, конечно, свой собственный завод, называется Орот, где производится определенная продукция, но основная продукция, как зубные пасты, зубные щетки, косметика, она производится компаниями, заводами, которые именно этим занимаются, на этом специализируются. 애터미는 좋은 제품을 소비자에게 판매하고 싶어 하는 사람들을 애터미에 입점시켜주고 소비자들은 좋은 제품을 고민 없이 사고 싶어서 애터미에 들어와서 쇼핑을 하고 그런 공간을 애터미가 제공해 주는 거예요. То есть Atomi предоставляет место для людей, которые хотят предоставить потребителям свой хороший продукт, и для людей, которые хотят этот хороший продукт использовать. 그리고 또 우리 스스로가 플랫폼이 되어서 다른 소비자에게, 내 가족들에게 이 애터미를 또 연결해 주면서 우리도 이익을 얻어갈 수가 있죠. И также мы можем стать платформой и передавать, рекомендовать Atomi другим людям, своим знакомым, близким, и получать от этого выгоду. 네, 애터미에서 어떻게 이익을 얻을 수 있는지에 대해서는 제가 2주차 때 말씀을 드릴 거예요. Как получать выгоду в Atomi, я вам расскажу на второй неделе. 네, 다음은 애터미에서는 왜 제품을 좋은 거를 싸게 팔 수 있다는 건지 그거에 대해서 알려드릴게요. И теперь расскажу, как компания Atomi может продавать продукцию премиум качества по доступной цене. 네, 지금 이 A와 B의 사례가 있는데 A가 보통의 제품들이고 B가 애터미 제품의 특징이에요. И вы можете посмотреть на рисунок. A– это ценообразование обычного продукта, любого другого, и B– это особенность компании Atomi. 네, 이 밑에 노란색 부분이 원가예요. 제품 하나를 만드는데 들어가는 원가. 예를 들어서 이 볼펜 하나를 만드는데 원가는 노란색만큼 들어가는 거예요. Например, желтая часть– это себестоимость товара. 근데 원가가 높을수록 당연히 품질은 좋겠죠.
И если у нас будет себестоимость товара высокой, то это означает, что качество у продукта тоже высокое. 이거를 만드는데 백솜이 들었다고 친다면은 이거를 이제 판매를 해야 되는데 이거를 마트나 백화점이나 이런 데 판매하려고 넘기는 순간 유통 마진이 붙고 그리고 판매 관리비라는 게 붙어요. 판매 관리비라는 거는 뭐냐면 우리가 백화점에 입점해서 판매를 하려고 하면은 그 입점 매장 입점한다는 그 월세도 내야 될 것이고 내가 거기에서 뭔가 판매를 하면은 판매 수수료를 또 백화점에 내야 돼요. 왜냐면 백화점은 우리에게 손님을 제공을 해준 거니까. 그리고 이 매장을 운영하는 데 월세만 드는 게 아니라 전기세도 들 것이고 이거를 응대하는 직원들의 월급도 들어가고 그런 모든 것들을 다 판관비라고 불러요. 판매 관리 би용. И, например, если вот мы производим ручку, себестоимость это вот 100 сом, например. И если мы хотим ее куда-то реализовать, какие-то магазины, в универмаги, торговые центры, то с этого момента мы должны добавить к ней маржу, то есть какую-то прибыль. И также, если мы заходим в какой-то другой магазин, мы также должны платить им за реализацию этого товара, то есть какую-то комиссию этим магазинам, этим универмагам. И также я должен буду платить за электричество, за сотрудников, за аренду помещения и так далее. 그리고 우리가 제품을 그냥 좋게 만들어서 백화점에 입점시켰다고 해서 그 제품이 그냥 팔려나가는 게 아니잖아요. 그래서 보통 광고를 하는데 광고비로 거의 우리가 이게 100솜에 만들어졌다고 하면은 소비자가 1000솜을 사게 되는데 그중에 반은 거의 광고비라고 생각을 하시면 돼요. И также, если мы заходим в какой-то магазин, это не значит, что продукт сразу начнет хорошо продаваться. Чтобы он продавался, мы должны сделать рекламу. И обычно, если, например, ручку мы произвели за 100 сом, продаем мы ее за 1000 сом, то половина от этого будет плата за рекламу. 그런데 백화점에서 파는 제품과 애터미의 제품을 비교를 했을 때 가격이 똑같다고 해서 '아 애터미도 비싼 제품이네.' 그냥 이렇게 판단할 게 아니라 왜 같은 가격인데 애터미께 더 좋다는 건지를 꼭 아셔야 돼요. Но, например, если мы сравниваем два продукта, и у него, то есть продукт другого бренда и продукт Atomi, у них одинаковая стоимость, и мы можем подумать, нет, тогда Atomi дороже, то есть он не предоставляет продукцию по абсолютной цене, абсолютному качеству. Но здесь мы должны задать вопрос, почему продукция Atomi продает, то есть что это за цена, как образовалась эта цена. 보통 제품의 원가는 제 품목별로 좀 다르긴 하겠지만 10% 에서 20% 대예요. Обычно себестоимость любой продукции, конечно, там есть разница от вида ее, но примерно 10-20%. 그런데 애터미는 제품의 원가 비율이 47%예요. Но коэффициент себестоимости продукции Atomi 47%. 여기 지금 볼펜이 두 개가 있는데 둘 다 천솜이에요. 근데 이 빨간색은 만드는데 10솜이 들었고 이거는 100솜이 들었어요. 그러면은 어떤 게 더 좋은 제품인가요? 같은 가격으로 판매는 하지만. Например, у нас есть две ручки, они одинаковой стоимости, 1000 сом, но себестоимость одной ручки 10 сом, себестоимость другой ручки 100 сом. Какая же из этих ручек будет лучше по качеству? 원가가 높은 게 좋은 제품이죠. 심지어 그중에 애터미는 매장을 운영하는 게 아니기 때문에 판매 관리비는 배송비 정도로만 들고 그리고 이 온라인 관리하는 이런 직원들의 월급 이런 그 매장 월세나 관리비 이런 게 없기 때문에 판매 관리비도 훨씬 적고 유통 마진도 없는 거나 마찬가지예요. И, конечно, будет лучше по качеству продукт, где себестоимость выше. И при этом компания Atomi, так как является онлайн-магазином, у нас нету лишних затрат на аренду помещения, там, на содержание, реализацию этого всего. То есть уходят затраты на каких-то сотрудников, которые вот
для того, чтобы это все работало онлайн, для отправки, и также собственная прибыль, можно считать, как бы и даже нету. 그리고 애터미는 광고를 하지 않고 대신 저처럼 사업자들 아니면 제품을 써보고 만족한 그런 소비자들이 입소문을 내고 다니면서 자연스럽게 홍보가 되는 형태예요. И также нету, рекламы в Атоме. Но, дистрибьюторы, люди, которые занимаются бизнесом, как я, или люди, которые используют продукт, которым он нравится, рассказывают просто другим людям, своим родным, близким. И работает такое сарафанное радио. 그러다 보니까 광고비로 연예인들한테 들어갈 돈을 광고로 쓰지 않고 우리 같은 소비자, 애터미 제품을 열심히 애용하고 홍보하는 그런 사업자들에게 수당으로 35%를 나눠줍니다. Таким образом, а, эти затраты, которые бы уходились на рекламу, на каких-то приглашенных знаменитостей для этой рекламы, то они тратятся не на них, а на нас, на людей, которые любят продукцию, которые используют продукцию, которые рассказывают о ней, и мы получаем выплаты. И выделяется на это 35%. 그러면 A랑 B 중에 어떤 제품 구매하실래요? И тогда какой продукт вы купите? A или B? 다들 B를 구매하실 거라 생각합니다. Думаю, что, вы купите продукт B. 네. 기존의 유통 플랫폼들은 플랫폼 비즈니스는 많지만 사실 유튜브에서도 어 유 그 사람들이 콘텐츠를 올리고 시청하고 하지만 가장 돈을 많이 버는 거는 유튜브예요. Если мы посмотрим на остальные платформенные бизнесы, то, даже тот самый YouTube. В "Ютубе", конечно, есть люди, которые зарабатывают, но больше всего все равно будет зарабатывать сама эта платформа, владельцы этой платформы YouTube. 네, 그리고 키르기스스탄에서는 택시 플랫폼 회사 얀덱스가 있잖아요. И также в Кыргызстане есть платформа "Яндекс Такси". 얀덱스는 택시와 손님을 연결시켜 주는 플랫폼 역할을 하는 회사예요. Яндекс, это платформенный бизнес, который соединяет, таксистов и, людей, которые используют такси. 당연히 택시도 손님을 태우면 택시 기사님도 돈을 벌어가긴 했지만 그만큼 또 그 얀덱스라는 회사에 손님을 연결해 준 대가로 수수료를 낸단 말이에요. 그러다 Кон 보니까 거기서도 돈을 가장 많이 버는 사람은 결국엔 얀덱스라는 회사예요. Конечно, водители, они тоже зарабатывают от того, что довозят своих клиентов, но, при этом Яндекс, за то, что он соединяет, предоставляет эту, платформу, он также берет за это, свою комиссию. В итоге все равно получается, что больше всех будет зарабатывать сам Яндекс, владелец Яндекс. 예. 그리고 얀덱스건 유튜브건 그냥 콘텐츠를 소비하고 택시를 타기만 하는 사람이 돈을 벌어갈 일은 절대 없어요. И также потребители этих платформ, YouTube, Яндекс, если они просто, то есть от просто просмотра видео на "Ютубе", от просто поездки через Яндекс Такси, сами клиенты, они не зарабатывают с этого. 그런데 애터미 플랫폼은 내가 소비자로서 애터미에서 좋은 제품을 사서 쓰면서 나 또한 내 소비자들이 연결되어서 나도 소득을 가져갈 수 있는 그런 진화된 플랫폼 비즈니스인 거죠. Но Atomi — это такой платформенный бизнес, где я не только приобретаю хорошую продукцию по хорошей цене, но и от этого, приглашая своих друзей и знакомых, я могу еще и зарабатывать. 여태까지 네트워크 마케팅과 일반 유통의 다른 점은 네트워크 마케팅에는 추가 소득의 기회가 있다는 장점을 가져서 많은 분들이 '네트워크 마케팅으로 나도 돈을 벌어 봐야 되겠다.' 이런 생각을 하셨던 분들이 계셨어요. Раньше было различие между сетевым маркетингом, и общим потреблением, общим распространением. И сетевым маркетингом, раньше занимались, больше люди, которые хотят заработать, хотят настроить дополнительный, заработок. 그런데 추가 소득의 기회가 있다는 이유만으로 네트워크 마케팅 회사의 제품은 가격이 너무 비싼 게 단점이었어요.
Но из-за условия, что в сетевом маркетинге возможен дополнительный доход, возможен рост дохода, но при этом был такой минус, что продукция там была очень дорогой. 그래서 사실 사람들이 아, 제품이 그 정도의 값어치를 하는 거는 아니지만 어차피 나 이걸로 돈도 버니까 좀 더 비싸게 사지 뭐 하면서 비싼 제품을 구매하는 경우가 많았던 거예요. И было много таких людей, которые понимали, что продукт для них дорогой, но они себе говорили, что я все равно, то есть я хочу зарабатывать на этом продукте, с этим продуктом, поэтому я немножко потерплю такую цену. 그런데 애터미는 일반 유통과 네트워크 마케팅의 장점만 합친 그런 플랫폼 비즈니스인 거예요. Но компания Atomi соединила, взяла из каждого только плюсы, то есть плюсы из сетевого маркетинга и плюсы из общего потребления. 정말 좋은 제품을 그냥 일반 우리가 마트에서 평범한 사람들이 쓸 수 있는 가격에 판매를 하면서 추가 소득의 기회까지도 얻을 수 있는 거죠. То есть а, ту продукцию по очень доступной цене, очень хорошего качества, по такой цене, по которой мы можем купить в обычном магазине, но при этом еще и с условием заработка. 그래서 애터미는 일반 다른 네트워크 마케팅하고 비교를 해도 다른 네트워크 마케팅 회사들은 구매 가격에 돈을 벌 수 있는 기회를 붙여서 정말 비싸게 받았는데 애터미는 어 우리가 그냥 마트만 바꿔 쓴다는 개념만 있더라도 내가 정말 제품이 좋고 싸면은 안 바꿔 쓸 이유가 없거든요. 그러면 바꿔 쓰기만 하더라도 소비자가 이득을 가져갈 수 있는 그런 쇼핑몰인 거죠. И чем отличается Томи от других компаний сетевого маркетинга? Тем, что в обычных компаниях сетевого маркетинга вот добавляют именно стоимость, то есть увеличивают стоимость продукта, чтобы была вот возможность заработка для других людей. Но Atomi специализируется именно вот предоставляет такую возможность, чтобы человек мог просто поменять свой обычный магазин на магазин Atomi, даже просто от потребления иметь свою выгоду. 네. 세계 어느 나라의 소비자도 좋고 싼 제품 싫어하는 사람 없어요. Во всем мире а, нет такого человека, который бы не хотел покупать продукт хорошего качества по низкой цене. 제품이 좋은데 싸기까지 하면은 소비자는 몰려오게 되어 있어요. 이 제품이 있다는 이런 제품이 있다는 사실만 알면. Если продукт хорошего качества, но при этом очень, по очень доступной цене, то клиент всегда на него будет. Главное, чтобы клиент об этом знал. 네. 이게 바로 애터미의 절대 품질, 절대 가격 전략입니다. Именно это и описывает стратегию, концепцию компании Atomi. Абсолютная цена, абсолютное качество. 네. 이렇게 오늘 1주차는 애터미 쇼핑몰의 종류와 유통의 변화, 그리고 애터미 쇼핑몰의 특징에 대해서 간단하게 소개를 해 드렸어요. Сегодня на лекции я вам рассказала о видах магазинах Atomi, о видах дистрибьюции и об особенностях компании и магазина Atomi. 그리고 제가 숙제를 내드릴 건데요. 이건 소비자들이 꼭 해보시면 좋을 설문지예요. И также я вам дам задание. Это чек-лист, который очень хорошо пройти каждому потребителю. 오늘 제가 애터미에서 돈을 어떻게 벌 수 있는지까지는 말씀을 드리진 않았지만 이 설문지를 바탕으로 다음 시간에 마케팅 플랜에 대해서도 알려드릴 거예요. Сегодня я вам не рассказывала о том, как можно зарабатывать в Атоме, но об этом я расскажу на следующей лекции уже, и также расскажу больше об этом чек-листе. 내가 애터미에서 지금 제품을 쓰고 있건 안 쓰고 있건 상관없이요. 그냥 내가 평상시에 쓰는 제품들의 체크를 한번 해보세요. Я отправлю вам этот чек-лист, он у вас будет, и попробуйте здесь отметить, чем вы пользуетесь. 오케이. Неважно, Атоми это или не Атоми, просто пользуетесь ли этим продуктом.
그 대부분의 제품이 애터미에도 있거든요. 그래서 애터미로 제품을 바꿔 쓰기만 해도 마트 체인지만 하더라도 나는 얼마의 이득을 얻을 수 있는가를 보여드릴 거예요. И этот чек-лист вам покажет, какую выгоду вы сможете для себя иметь, поменяв магазин, просто магазин, так как эта вся продукция, она есть также в магазине Atomy. Если я просто сменю магазин, в котором я ее покупаю, то вы сможете увидеть, какую выгоду вы сможете получить. 네. 이 설문지 하는 방법이나 과제에 대해서는 국장님이 더 자세하게 설명을 해 주시면 되고요. 오늘 강의는 요렇게 어 마치도록 하겠습니다. Я вам расскажу подробнее о задании, о миссии на следующую неделю, и мы закончим на этом нашу лекцию. 네. спасибо. Спасибо всем. Сам не дам. Давайте я быстренько расскажу о задании и вообще об этом обучении. Как вот говорилось в начале, обучение для абсолютно всех. Это могут быть новички, люди, которые хотят зарабатывать, либо люди, которые хотят просто получать выплату, иметь эту выгоду для себя от использования продукции. Для уже людей, которые ведут свой бизнес Atomy, то есть подойдет абсолютно для всех. Для того, чтобы больше узнать, что такое Atomy и как пользоваться с продукцией и магазином с умом. Задание на эту неделю. Также у нас есть общая группа, где мы делимся всем этим. Она у нас есть в Телеграме. Кого в этой группе нет, ваши спонсоры вас добавят. И уже мы постоянно, то есть в этой группе делимся масками, там, программами, поэтому если вы зайдете в эту группу, не пугайтесь, не стесняйтесь, мы каждый день выкладываем туда свои маски, поддерживаем друг друга. И также теперь будем еще выкладывать эти задания вот с наших лекций. Также давайте, пока не забыла, расскажу о приятном. Будут подарочки, подготовила для вас подарочки. У нас это обучение будет длиться 5 недель. Каждую неделю разная лекция, где будете больше узнавать, больше углубляться. И по окончанию 5 лекций, для тех, кто присутствовал на всех без пропусков, и кто выполнит все задания, я дам такой мини-набор здоровья, который состоит из RTG омега-3 и микробиом. Это пробиотики для нашего желудка. Самый базовый продукт. Я думаю, вот он прям очень всем нужен. Так, и давайте расскажу о заданиях на эту неделю. Задание вот я выложу в группу этот чек-лист. Там будет продукция, которая человеку нужна каждый день. Там шампуни, зубные пасты, зубные щетки. Поставьте галочку на тех продуктах, которые вы используете. То есть там, если вы используете, например, кондиционер для волос, значит галочку. Неважно, Atomy это или не Atomy, просто если используете галочку. И в конце вы сможете посчитать, так как в Atomy за каждую покупку у нас даются баллы, вы сможете посчитать, сколько баллов от этих покупок у вас накопится, и сравнить. Если мы покупаем это в обычном магазине, мы ничего не приобретаем, баллы никакие дополнительные нам не копятся, а в Atomy вот у нас баллы, которые потом уже переходят в доход и являются нашей выгодой. И также у нас, так как большинство людей уже настроены на бизнес, которые ведут, которые начинают свой бизнес, поэтому я вам советую на этом не останавливаться. Если у вас уже есть потребители, которых вы пригласили, то обязательно вместе с ними заполните этот чек-лист, потому что для всех это тоже будет очень наглядно, очень полезно. И также выкладываете фотографии, как вот вы вместе с вашими потребителями заполняете, обязательно спросите их ощущения, да, они увидят, какую выгоду они могут получить, вот поменяв только магазин. И еще раз пересмотреть, еще раз подумать, что лучше я буду использовать Atomy.
И также, а, сегодня рассказали подробно о всех приложениях Atomi, поэтому также задание посмотреть, хотя бы приложения, которые есть вот в Кыргызстане, Atomi Mobile. Но, конечно, будет еще полезнее посмотреть Gmall, Азамол. Я вам тоже все это отправлю. И для тех, кто уже смотрел, активно смотрит Atomi Mobile, но кто еще не умеет заказывать, также задание. Если вам что-то нужно будет на этой неделе, попробовать что-то самостоятельное заказать в приложении. Советую вам в первый раз это сделать вместе со спонсором, чтобы не запутаться. Спонсор вам все подробно объяснит, покажет. Ничего сложного там нет, просто нужно немножко потренироваться. А, Все эти объявления я также выложу в группы. Если вас в группе нет, обязательно напишите вашему спонсору. И также, кто-то вот уже знает, кто-то впервые, кто впервые, всех приветствую. После каждого бизнес-зум мы коротко делимся, нашими впечатлениями о лекции. Так как нас сегодня уже достаточно много, думаю, все мы не успеем поделиться, давайте вот пару человек. Я думаю, можно начать со стареньких, чтобы показали пример с лидеров. Я Давайте, спросить хотела, Люба. Мы да. же вот такой чек заполняли до этого. Это типа такого чека, да? Да, это он же, тот же самый. А, он такой же чек, да? А то я вот Мгм. ищу, где-то у меня остатки были, думаю, то, не Да-да, то хотел показать. да, это он. И Мгм. также хочу предупредить, там баллы написаны по корейскому сайту, поэтому вы можете, для прям точности посмотреть баллы на кыргызском. А можете и так, то есть это будет примерно, значит. Давайте Роза, Аврора, Неля, начнем с вас. Для всех эта лекция, такое обучение было впервые. Ну, Люба, я единственное хочу сказать, что я, в принципе, согласна Купчинин, потому что действительно, если человек, который пробует уже нашу продукцию, он понимает, что уже другая продукция ему не нужна. Они вначале возмущаются, сравнивают, а когда уже начинают пользоваться, они понимают, что действительно наша продукция работает. То есть единственное, надо им объяснять, как правильно пользоваться, и тогда это действительно так будет. Мгм. Но у нас Абсолютно вот несколько верно. примеров, да, есть таких. Да, абсолютно верно. Думаю, каждый с этим тоже столкнулся. Аврора, что вот у меня, хотите сказать? вот у меня потребители, да, они вот, ну, переходят потихоньку на Атоми переходят. И вот у меня недавно одна приходила, ну, не недавно, но до этого она купила шампунь Абсолют и кондиционер. И вот у нее такой хороший эффект был, что она привела свою подружку и объяснила, как пользоваться. Та сразу без разговора купила. И Да, вот мне еще вот Эджимол. Это что, можно с Кыргызстана заказывать в Корею? Эджимол в Кыргызстане пока, кажется, не открыт, но он открыт в Казахстане. Насчет Узбекистана не уверена, в Казахстане точно. Да, вот люди, например, с Казахстана, они могут заходить в Эджимол и заказывать продукцию с Кореи в Казахстан. То есть там, например, вот мы когда отправляем, у нас там от 1 килограмма, от 5 килограмм, да, вот через компании. А там можно один продукт заказать, то есть компания сама отправляет, как по-русски, ну вот оформляет доставку между странами. Но, конечно, там выходит стоимость за эту доставку, но все равно очень-очень удобно, когда вот нужно что-то там в маленьком количестве или срочно что-то. Это если у нас потребитель в Казахстане есть, он может заказать, да? Да.
Я вам отправлю список, в каких странах что открыто. Например, если у вас потребители там не только в Казахстане, еще в другом месте, то вот им всем можно рассказать, можно показать. Для тех, например, кто в Корее, очень-очень удобно Азамол, потому что в Азамол в Корее прям, ну вот как банк, например, здесь самый такой популярный. Очень много продукции, она также вот стоимость низкая, если сравнивать особенно с другими онлайн-магазинами, и, конечно же, предоставление баллов. И за вот особенно сервисные, вот за сервисы, то есть, и, например, заказывали там домик на природе вот для отдыха, тоже я это сделала через Азамол, и мне дали за это баллы. Поэтому вот, например, если у вас есть знакомые в Корее, вот у нас Ирина с Кореи, то обязательно попробуйте Азамол. Там продукты, вещи, бренды, абсолютно все. Все можно купить, и баллы зачислят, да? Конечно, там баллы Правда. чуть-чуть меньше, чем в Atomy Shop, но очень приятно все Ну, равно. там зато и цены дешевле. М? Там зато и цены дешевле. Да, она дешевле, да. Ага. А, Давайте мы закончим наш Zoom, сделаем общее фото. Кто может включить и ваши камеры, чтобы мы были вместе на... Ой, я не нажала стоп. Так.